Нововведения, которые разозлили таджиков. Подписывайтесь на обновление, будете в курсе всего самого важного. Гражданам Таджикистана, имеющим одновременно российский паспорт, ограничили выезд из России. О том, что им запрещено покидать страну, проживающие в России таджикистанцы с двойным гражданством узнали, по их словам, из портала государственных услуг Российской Федерации. Мне послали повестку и сообщили, что отныне я не имею права покидать территорию страны. За подробностями порекомендовали обратиться в местные органы власти, сказал собеседник из Санкт-Петербурга 24 мая. Таджикистанцу с двойным гражданством 45 лет. По соображениям безопасности имя его нигде не называется. Таджикистанец рассказал, что последние 25 лет живет в России, и впервые ему отправили повестку из военкомата. До каких пор продлится запрет на выезд из России, он не знает. Я здесь как будто в плену. С одной стороны, я не хочу ехать на войну и проливать чью-то кровь. С другой стороны, мне не разрешают покидать эту страну, пожаловался собеседник. Госдума России накануне приняла законопроект, согласно которому призванные в армию или на альтернативную гражданскую службу лица должны будут сдавать загранпаспорта на хранение в миграционный отдел МВД или МФЦ. На передачу паспорта дается 5 дней с момента принятия решения о призыве в соответствующей комиссии. Получить паспорта обратно можно будет только после прохождения службы. Как вам такие нововведения? А правозащитница Валентине Чупик также поступают жалобы от лиц с двойным гражданством о том, что им уже отправили электронные повестки и не исключено, что их отправят на войну в Украину. По ее словам, Россия ждет контрнаступления вооруженных сил Украины, и в такой ситуации наивно было бы полагать, что ситуация улучшится, и Россия откажется от идеи отправки лиц с двойным гражданством на фронт. Всем, кто пока не получил повестку, необходимо срочно покинуть Россию по национальным паспортам. Не надо рассчитывать на возраст, многодетность, болезни, отсутствие прописки и отсутствие опыта службы в армии. А те, кому уже пришла повестка, должны знать. Отныне у них в России не будет ни официальной работы, ни пенсии, ни достойной жизни, говорит Чупик. Правозащитница уверена, что российские власти используют лиц с двойным гражданством в качестве живого щита или жертвенного барана. 21 сентября 2022 года президент России Владимир Путин объявил мобилизацию на войну с Украиной. Тысячи российских мужчин бежали из страны. Россию успешно покинули сотни молодых таджикистанцев с двойным гражданством. Глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин в январе заявил, что лица с двойным гражданством должны воевать в Украине. По его данным, за последние 5 лет более полумиллиона человек из Таджикистана, Кыргызстана и Узбекистана получили российские паспорта, и теперь у них есть обязанность защищать страну. Он также предложил ввести упрощенную процедуру получения гражданства Российской Федерации участвующим в войне мигрантам. По официальной информации, число таджикистанцев, желающих получить российское гражданство, растет, несмотря на все это. В первом квартале 2023 года российские паспорта получили 44 854 граждан Таджикистана, или около 500 человек ежедневно. И это в то время, когда после российского вторжения в Украину число граждан других стран, желающих получить гражданство Российской Федерации, заметно снизилось. Но таджики не теряют энтузиазма. Как вы думаете, почему это происходит? На что они надеются? У нас пока на этом все. Оцените наши видео подпиской и лайком. До скорой встречи.